Значит, форматно-раскроечный станок Felder K700S. Фотографирую, вот он в работе, ежедневно используется у нас на производстве мебели индивидуальных заказов. Мебель выполняем высокого уровня, станок налажен под наши требования. В комплектации также присутствует верхний кожух для вытяжки и расклинивающий нож. Просто мы им не пользуемся, потому что зачастую пилим высокие детали, и он нам мешает. Значит, сейчас вокруг его полностью обойду. Полностью исправлен, отрегулирован. Проблемных мест у него даже не припомню. Нажми, пожалуйста, паузу. Одну секундочку. Стоп, нажми на секунду. Ну, то есть, пилит отлично. Я понимаю, что, в принципе, все это зависит от пил. Подрезка, все настраивается, все идеально, без колов, все путем. Сейчас покажу внутренний пильный узел. Все линеечки, все выставлено, отрегулировано максимально. Каретка, все тоже выставлено. Вот пильный узел. Все четко, сюда расклинивающий нож вставляется.